Здравствуйте, на ТНВ новости, в студии Лисан Сабирова и коротко о главных событиях этого дня. Обращение о договоре. Уважаемый Владимир Владимирович, в этой связи просим вас... О чем депутаты Госсовета попросили Владимира Путина, узнал Дмитрий Аринин. Сенокос под откос. Дождик мешает. Все сгнило. Могут ли проливные дожди стать причиной неурожая в Татарстане, выяснял Рамиль Шайдуллин. В поисках воды с надеждой на дожди. Когда дождевая вода есть, вот моем. А так месяц, если дождя не будет, так месяц не моемся. Как жители татарского Бурнаева уже 3 месяца не видели ни капельки воды. У Альбины Минибаевой. Откроется ли школа для родителей детей с синдромом Ретта? Как жить с таким ребенком, как им заниматься и предупредить, как вообще будет развиваться болезнь в течение всей жизни. В материале Эльмиры Шамардановой. Сегодня Госсовет Татарстана вышел с обращением к Владимиру Путину по поводу договора о разграничении полномочий. Напомним, такой документ между Татарстаном и Федеральным центром был подписан в 1994 году, и 24 июля срок его действия истекает. О чем попросили депутаты президента России в материале Дмитрия Аринина. Изначально в повестке дня сегодняшнего заседания было чуть более 20 вопросов. Но между строк читался, пожалуй, главный из них, которого здесь не было, но о котором давно говорили – о договоре о разграничении полномочий. О том, что такой документ между Татарстаном и Федеральным центром нужен, заявили уже в начале заседания. Группа из 26 депутатов просила, чтобы Госсовет сначала рассмотрел, а потом от имени парламента адресовал Владимиру Путину специальное обращение. Если кратко, то в нем говорится, что благодаря договору Татарстан динамично развивается, и это позитивно отражается на всей стране. Уважаемый Владимир Владимирович, в этой связи просим вас поддержать сохранение существующего наименования высшего должностного лица Республики Татарстан и образовать специальную комиссию для выработки предложений по правовым вопросам. Отсутствие этого договора может породить серьезную правовую коллизию. Наша Конституция была принята раньше на год, чем Федеральная Конституция. Первые и другие статьи были взяты из текстов референдума, всенародного голосования. Там написано, что мы обладаем суверенитетом в рамках делегированных Российской Конституцией полномочий субъектам. Это все легитимно. Что мы на основе договора работали и работаем, и этот договор тоже легитимный с Федеральным центром. 11 статья Российской Конституции. У нас есть статья 123, где написано, что первую статью, она не может меняться парламентом. У парламента нет полномочий. Она может меняться только на референдуме. Договор, он показывает достигший уровень федерализма в Российской Федерации. Он пример показывает, Украине показывает, другим показывает, как находить решение возникающих проблем, в какие-то трудные времена в развитии Отечества нашего. В итоге депутаты единогласно поддержали обращение к президенту России. Парламентарии ждут положительного отклика и не обращают внимания на публикации отдельных СМИ, где говорят, что в Московском Кремле не собираются продлевать договор. Это отзывы отдельных чиновников. Вы их найдете много, но не они принимают решения. Кто сказал? Вот такие же корреспонденты, которые, извиняюсь, не подумавши, откуда-то взяли. Что президент сказал в Москве, что Госдума сказала, Совет Федерации сказал, Москва сказала. Что такое Москва? Дворник сказал на улице. Так что давайте будем ждать. Учитывая развитие федеративных отношений, новый этап развития федеративных отношений, я вполне допускаю, что будут новые формы. Я думаю, продлят. Она, наоборот, усиливает федеративное устройство нашего государства, Российской Федерации. Она же федерация. Федерация, это она заложена самой сути вот это договорные отношения. Уже по своей текущей работе депутаты сегодня рассмотрели несколько законопроектов и докладов уточняющего характера. Всего, как подсчитали в эту весеннюю сессию, было принято около 50 законопроектов. Собственно, на этом все. Парламент в этом полугодии завершил свою работу. Депутаты ушли на летние каникулы, которые продлятся до сентября. Дмитрий Аринин, Андрей Сентальцев, ТНВ, Казань.
За внимание к сохранению памятников истории и культуры в республике, поддержку заявки по включению Успенского собора и монастыря Свияжска в список ЮНЕСКО. Рустам Минниханов сегодня направил на имя генерального директора ЮНЕСКО Ирины Буковой телеграмму со словами признательности. Мы сознаем важность сохранения объектов, включенных в столь авторитетный список, и прилагаем все усилия для наилучшего управления комплексом памятников острова Града Свияжск как одной из жемчужин всемирного историко-культурного и духовного наследия, говорится в телеграмме. Уборка не в срок. Хозяйства Татарстана позже приступили к сбору зерновых. Причина – затяжной дождь, из-за которого даже сену аграрии вынуждены находить другое применение. Иначе корм для скота попросту гниет. В этом году его в 2 раза меньше, чем было в предыдущем – на 1,5 миллиона тонн. Как аграрии думают выровнять цифру и что делают с тем, что уже сыреет? Рамиль Шайдуллин. Сколько вам сейчас лет? 40. 25 лет в поле, да? Четверть века в поле. 8 лет комбайнер Юрий, будучи за рулем техники, справлялся с любыми объемами. Но этим летом он все чаще в гараже. И успеет ли с уборкой, точно не знает. К ней и так приступили с недельным опозданием. Мы занимаемся техникой только, а в поле не влезешь, тонет. Много когда дождей. Люди в ступоре не только в поле, от дождя пострадали и подворья. Вот Петр Гудин из Сахаровки не знает, чем кормить свою буренку. На люцерны надежды уже нет. Не доросла и до первого укоса. Те года мы собирали хорошо урожай, а нынче дождик мешает, все сгнило. Поэтому мы их предлагали не ждать, переворачивать волки, и когда уже влажность где-то 60-65%, его с консервантами закладывать в сенаж. В ответ на непогоду решение от Минсельхозпрода. Если сено не просыхает, то нужно изменить порядок. Готовить не сено, а потом остальное, а наоборот, как того требует дождь. Вот как на деле сместился порядок уборочный. Первый укос ушел на сенаж, хотя раньше его готовили только вдоволь, набрав сена. Все из-за дождя. Мокрая трава для сена уже не годна. На этом сошлись и хозяйства Татарстана. Сено будут готовить со 2-го укоса. Каким будет урожай, только прогнозы. Но аграрии полагают, повода для беспокойства пока нет. Опасения вызывает только кукуруза зерновая. Идет задержка фазы развития, инвестиционная ценность. Надеемся, что с повышением температуры хотя бы частично компенсировать отставание. Успеет ли аграрии проясниться по погоде? Пока условно на одного бычка в республике собрали 7,5 центнеров корма. В прошлом году было вдвое больше. Рамиль Шайдуллин, Рамзиль Гарипов, ТНВ, Алексеевский район. 4 года с перебоями, а с мая ни одной капли. Жители деревни Татарская Бурная Алькеевского района не могут добиться потребления чистой воды в своих домах. Чтобы элементарно помыться, они собирают дождевую воду. За питьевой приходится ехать несколько километров. О том, как выживают в отдельно взятом селе. Альбина Минибаева. Вот дождевая вода, пожалуйста. Вот едем, иногда чай пьем. Как в Сахаре, только в пределах республики, вода в деревне Татарская Бурнаева на вес золота. Вместо чистой из-под крана используют дождевую. Дождя не будет, месяц не моемся. Берем, таскаем на баню, моется надо ведь. Перебои с водой тянутся с 2013 года. С мая в кранах уже ни одной капли. Регулярные здесь лишь счета за водоснабжение. Плачу 282 рубля 44 копеек. У нас вообще-то воды нету. Питьевая доставляется в бидонах силами самих жильцов. Другую воду жильцы пить опасаются. Семья НЖ Зариповой уже успела отравиться. Я вот даже боюсь детей вот здесь оставлять. В этом году с января месяца мы 6-й нас менял сюда. Бесполезно. Водонапорная башня в 2 метрах от домов, но толка никакого. В 2013 году ее установил фонд газификации по программе «Чистая вода». Обошлась почти в 4 миллиона рублей. По словам главы сельского поселения, эксперты даже не исследовали территорию. Геодезистов какой здесь никого не было. Никакой разведки когда не было. Пришли, бурули и все ушли. Эту башню сняли, она работала 5 лет. Она сейчас на балансе сельского поселения. Поэтому предъявлять претензии подрядчикам бессмысленно. Сейчас администрация района готова перенести башню на территорию прежней, где и вода чище, и напор сильнее. Пока жильцы рады ливням, как постоянному источнику воды. Администрация района, наоборот, жалуется. В связи с погодными условиями каждый день идут дожди. Простым краном ее не поднимешь. Мы заказали из Чистополя 40-тонный кран. На современную насосную станцию здесь уже никто не надеется, а полагается на свою физическую силу. Соседи вот делятся чистой водой, а доставка, конечно же, по старинке, вот так вот на коромыслах. И все, пошли готовить еду. Вот привозим
Вот она. Исполком района просит потерпеть неделю. За 6 дней они пообещали перенести башню, тогда вода и потечет по трубам. Если же и на этот раз не повезет, то придется бурить новую скважину. А это еще несколько миллионов рублей. Альбина Минибаева, Ренат Сафин, ТНВ, Алькеевский район. Об этой проблеме нам сообщили жители деревни Татарская Бурнаева. Если вам есть что рассказать, звоните по телефону 570 50 17. А вот некоторые жители республики о своих проблемах сегодня смогли рассказать напрямую Рустаму Минниханову. Президент провел очередной прием граждан по видеосвязи. Спортсменка и поэтесса из Балтасинского района вскоре сможет получить нужную ей немецкую инвалидную коляску. Многодетный отец из Верхнеуслонского района – новый автомобиль. А многодетной семье из Бугульмы президент обещал помочь с покупкой автобуса. Здесь же уже с глазу на глаз с Рустамом Миннихановым встретилась мама юного музыканта Никиты Суркова. Мальчику нужен итальянский аккордеон. Привет передайте Никите от нас. Обязательно мы закажем этот аккордеон. И пусть он дальше творчески двигается вперед. Третий раз за последние 2 года жители улицы Подгорья Лениногорска, испытывающие трудности из-за отсутствия дороги, вновь обратились в нашу редакцию за помощью. За 2 года ничего не изменилось. Даже обещания чиновников все те же. Продолжение дорожной истории у Светланы Звонаревой. Мы не люди, за кого вы нас принимаете? Эти кадры мы снимали в конце прошлого года. С тех пор, кроме снега, здесь ничего не изменилось. Тоже бездорожье и те же люди. Они в очередной раз собрались на ставшую уже традиционной встречу с представителем местной администрации. Пишем, но нам просто отвечают. Ну, я не знаю, это у нас, наверное, сейчас методика правления, что ли, местной администрации такой, чтобы отписаться 1 год. Все, на следующий год опять напишут, опять отписаться. Но в течение 27 лет вот эти отписки... Все здесь благоустраивали, равняли дорогу, привозили щебень за свой счет. И вот этому щебню уже больше 27 лет. Первые дома на улице Подгорья появились в начале 90-х. Сегодня их уже больше 20. С тех пор на многих, даже позже появившихся улицах, дороги заасфальтировали. Только вот до Подгорья очередь все никак не дойдет, жалуются многодетные семьи и пожилые люди. 84 года мне. Хочется последнюю, как говорится, прожить нормально. Но нет условий никаких. У меня был инфаркт. Это было весной, в апреле месяце. И скорая не могла подняться сюда к нам. И меня женщины на руках, на носилках вниз спустили. Руководство района знает о бедах подгорьевцев и соглашаются с доводами жителей. Но вот сроки устранения проблемы, тем не менее, каждый год откладываются. На сегодняшний день у меня в плане здесь стоит щебенение данной улицы, выравнивание профиля. И на 2018 год я сюда планирую положить уже асфальтобетонную смесь. И как бы вопросы по данной улице у нас, наверное, будут решены. Жителям Подгорья остается только в очередной раз поверить обещаниям чиновников. И через год они почувствуют себя по-настоящему городскими жителями. Светлана Звонарева, Фаат Гайсин, Булат Шафигуллин, ТНВ, Лениногорск. Транспортный налог отменить в пользу повышения акцизов на топливо. С таким предложением выступила Валентина Матвиенко. Ее заявление вызвало бурную реакцию со стороны экспертов. А что думают обычные автомобилисты Казани по поводу такой рокировки? Пока не думал об этом, честно говоря. Ну, вполне логично, наверное, да? Транспортный налог 1 раз в год, а бензин неделю раз заправляешься минимум или чуть-чуть. Это неправильная нека. Но если прибавочная стоимость создается, значит, кому-то она нужна. Ничего хорошего для человека, для обычного, тем более пенсионера. Отрицательно, конечно. Потому что очень сильно бьет по карману это, и приходится меньше ездить. А куда же бензин-то повышать? Уже некуда, по-моему. Это новости Татарстана, и далее в выпуске. Каждый 5-й бизнесмен Татарстана считает, что его штрафуют незаконно. К сожалению, у нас высокое административное давление. Удалось ли найти решение проблем, которые мешают развитию бизнеса, знает Александр Севастьянова. Откроется ли школа для родителей детей с синдромом Ретта? Как жить с таким ребенком, как им заниматься и предупредить, как вообще будет развиваться болезнь в течение всей жизни. В материале Эльмиры Шамардановой. Ну
Надзорная деятельность нужна, но она не должна стремиться только к наказанию. Об этом сегодня на Совете по предпринимательству заявил Рустам Минниханов. Каждый пятый предприниматель в республике считает, что его штрафуют незаконно. Кто виноват в давлении на бизнес и что делать? Александра Севастьянова. В зале 250 татарстанских предпринимателей, а еще представители 9 регионов России и более 1500 зрителей онлайн-трансляции. Всем не безразлична судьба бизнес-среды республики. В надежде сделать ее привлекательнее за помощью обратились к Рустаму Минниханову. К сожалению, у нас высокое административное давление. Я думаю, что наши взаимоотношения предпринимателей и власть, они четко должны быть регламентированы. Бизнесмены, в свою очередь, выделили топ-3 самых серьезных проблем. Это несовершенство законодательства, административные барьеры и неразвитая инфраструктура. Вторая по значимости проблема – это частые проверки бизнеса. О них заявляет больше половины предпринимателей. Кроме того, предприниматели отмечают избирательные отношения. И неравноправие, искусственные препятствия – все это в целом влияет на отношение бизнеса к региональным и, в первую очередь, к районным властям. Контрольно-надзорная деятельность нужна, но ее представитель тоже должен нести ответственность за свои действия. С прикормленными структурами надо бороться жестко, заявил президент. К сожалению, очень много контрольные надзорные наши органы, они приходят для того, чтобы найти недостаток и наказать. То есть такой профилактические работы, образовательные работы, вот такой работы не хватает. Так, каждый пятый предприниматель Татарстана считает, его штрафуют незаконно. На это президент ответил, с любителями проверять проведут отдельную встречу. Легко ли открыть свой бизнес в Татарстане? От тем наболевших к темам вечным. На повестке согласования вывесок. От лица предпринимателей выступила бизнес-вумен Мария Горшунова. По ее словам, сама схема согласования очень сложная. Сроки затягиваются, субъективные критерии присутствуют. В настоящее время на создание вывески необходимо затратить минимум 1,5 месяца, из которых половина – это согласование дизайна и паспорта вывески в главапу. И это, повторюсь, минимальный срок. Исправить ситуацию помогут типовые вывески. Без дополнительного пакета документов утверждаться будут лишь уведомлением. Сколько нужно времени, Денис Геннадьевич, чтобы типовую форму внести на согласование? Планируем к сентябрю месяцу закончить. Там сентябрю, это августе, вопрос, значит, да? Услышали сегодня и проблемы любителей аэросъемки. Теперь коптерами станет пользоваться проще. Изменится сама процедура получения разрешения. С помощью единого электронного окна она будет носить уже не согласовательный, а лишь уведомительный характер. Александр Севастьянов, Марат Зайдуллин, ТНВ, Казань. Соглашение о минимальной заработной плате. Сегодня его подписали Федерация профсоюзов республики, Совет работодателей и правительство. Соглашение о социальном партнерстве подписывается уже в 5-й раз. Новый документ утверждает минимальную зарплату 8848 рублей. По размеру среднемесячной зарплаты Татарстан в Приволжском округе занимает 2-е место после Пермского края. Повышение минимального уровня заработной платы – это очень важный шаг в деле повышения уровня жизни населения в условиях, когда экономика республики все еще испытывает определенные сложности. Однако, несмотря на них, по основным макроэкономическим показателям в республике отмечается позитивная динамика. Мальчики от него умирают еще в утробе. Редким заболеванием, синдромом Ретта, сегодня в России страдают 360 человек. В Казани начался сбор средств для проведения школы родителей детей с таким синдромом. Нужно собрать почти 4 миллиона рублей. На эти деньги организуют обучающие семинары и консультации врачей со всего мира. Эльмира Шеймарданова с подробностями. Диане Галимовой 12 лет. Очень любит, когда я читаю книжки. Вот рассматривать картинки – это самое наше любимое занятие. О том, что у нее синдром Ретта, ее мама узнала не сразу. До 1,5 лет девочка росла нормально. Затем ребенок резко перестал развиваться физически и умственно. Первые годы, когда я узнала, я, наверное, боролась с собой. Признать диагноз, принять его. И, конечно, информацию получить. Информация – это основная проблема при синдроме Ретта. Заболевание настолько редкое в России – 360 больных малышей, из них 8 в Татарстане, что не все врачи могут его диагностировать. Мы хотим пригласить тех специалистов, которые у нас в прошлом году в рамках Конгресса по синдрому Ретта консультировали родителей. А это специалисты из Австрии, Австралии, Германии, Швеции, Нидерландов, Италии, Франции, Израиля. Синдром Ретта чаще всего встречается у девочек. Один случай на каждые 15-20 тысяч. Для данного синдрома характерно
характерно то, что у детей утрачиваются приобретенные навыки движения рук, у них нарушается походка, возникают стереотипные движения рук и, в общем-то, наблюдается регресс со стороны приобретенных навыков речи. Помочь детям можно, отправив средства на счет. Его координаты на экране. Главная задача сейчас – дать необходимые знания о болезни. Лекции и консультации для родителей, диагностика в ДРКБ для детей. Планируется пригласить 30 семей со всей России. Эльмира Шаймарданова, Марат Сайгараев, ТНВ «Казань». Из Казани в Санкт-Петербург с комфортом и в полной безопасности. На рельсы встали новые вагоны. Журналистам сегодня презентовали, а первые пассажиры уже оценили обновленный состав поезда с сообщением «Казань-Санкт-Петербург». Душный плацкарт, очереди в туалет, сумки под подушкой – это уже прошлое. Придется ли переплачивать за комфорт? Далее в репортаже. В далекий путь с собой она всегда берет хорошее настроение. Валентина Рехова – частый пассажир, поэтому в новом поезде Казань-Петербург на правах ревизора. На входе вот эти ступеньки, еще по ним, наверное, мало кто ходил, а может быть даже никто. Вот поднимались, они новые. Заходим, здесь все очень чисто, красиво. Ехать в душном плацкарте не придется. Работает кондиционер. Рядом дополнительные розетки. Отдельное купе для людей с ограниченными возможностями. Во-первых, ширина проема увеличена. Можно передвигаться в инвалидной коляске. Есть место для крепления коляски, также оборудовано место для просмотра видео. Также для него есть и туалет. Экологически чистые туалеты, они будут доступны и во время длительных стоянок. Розетки, разъемы USB, теплые полы, система видеонаблюдения. Штабной вагон, как диспетчерская. Имеется все для связи начальника поезда и машиниста, и также мы можем определить местонахождение данного поезда в любой точке. Между Казанью и северной столицей сегодня курсируют 4 поезда. Они ходят ежедневно. С введением новых вагонов составы обновятся полностью. Новых вагонов в этом поезде 6, плацкартных и купе 3. Новые вагоны отнюдь не роскошь, а безопасное средство передвижения. Цены повышаться не будут. Этот год в целом станет годом обновления. Поезда разных направлений получат около 100 новых вагонов. Александра Сабирова, Амир Зальшев, ТНВ «Казань». Вечерний эфир ТНВ продолжит программу «Вызов 112». Сегодня на остановке «Кольцо Казани» один из пассажиров троллейбуса брызнул в лицо мужчине из газового баллончика. Подробности через несколько минут. Все репортажи этого выпуска можно увидеть на сайте нашей телекомпании, а также на канале YouTube. Далее выпуски спорта и прогноз погоды. До встречи в 21:30. В поисках выгодного предложения ипотеки вы обходите много адресов. Заоблачное, высокое, среднее, рыночное. Но если вы ищете низкую ставку, запишите. Выгодная. Банк Аверс. Доступная ипотека здесь. Побей рекорд по выгоде. Бери Nissan по себестоимости. Скидка 200 тысяч не предел. Узнай подробности в автоцентре Марка. Звони 4 5 3 единицы. 18-й республиканский фестиваль кряшинской культуры Петрау приглашает вас за незабываиемыми эмоциями. Самые популярные артисты, народные гуляния, конкурсы, подарки, батыры и красавицы в селе Зюри Мамадышского района. Ждем вас 14 июля в 17 часов. В Республике Татарстан дан старт 5-му ежегодному телевизионному фестивалю творчества работающей молодежи «Наше время Безнен Заман». Условия участия на сайте bzzm.ru. Все включено в аквапарке «Ривьера». Горки, бассейны, 5D кино и пляж в подарок. Весь июль Мебельград возвращает деньги за покупку до 100% от чека. Либридерм, сирацин, номер 1. Всей семьей на бранче в Корстон. Развлечения, аттракционы, мастер-классы, шведский стол, любимые напитки приносите с собой. Каждую субботу и воскресенье встречаемся в Корстон. Подробности 279 30 79. Бранч, поздний завтрак, 0+. Только до конца июля. Лада Гранта с выгодой до 60 тысяч рублей. Автомобили в наличии. Успей купить выгодно. Автоцентр «Парус». Сегодня мы с вами будем чертить треугольник. Ребята, сколько должно быть углов у треугольника? Анна Петровна, я починю. А где ты этому научился? Папа научил. Ой. Я починю. А кто тебя этому научил? Папа научил. Я провожу. Это
Маму тоже папа научил? Воспитайте у ребенка любовь к труду. Министерство труда Республики Татарстан. Болгар радиосы концертлар сезонын ача. 30 август пирамидада зур бәйрәм концерты. Эстрадабызның якты йолдызлары Хәмдүнә Тимергалиева, Хания Фәрхи, Венера Ганиева, Расим Низамов, Резида Шарафиева, Рөстәм Закиров, Әнвәр Нургалиев, Раяз Фасихов, Марсель Вагизов, Зөфәр Хәйретдинов, Ришат Төхвәтуллин, Сирина Зәйнетдинова, Филюс Каһиров һәм башкалар. Махсус кунаклар Альберт Асадуллин, Ринат Ибрахимов һәм Илмира Калимуллина. Бәйрәм кичен якыннарыгыз белән күңелле үткәрергә теләсәгез, Болгар радиосы концертына рәхим итегез. Башлана 18 сәгатьтә. Добрый вечер. Новости спорт на ТНВ. В студии Алмаз Гафиятов. Шелковый путь добрался до Казахстана. Пилоты преодолели непростой путь от Уфы до Костаная. Экипажи КамАЗ-Мастер подбираются к лидерам, а главную сенсацию творят белорусы. На третьем этапе лучшим стал Сергей Вязович на МАЗе. Первым на финише появился КамАЗ Антона Шибалова. Вслед за ним почти сразу финишировали Дмитрий Сотников и Айрат Мардеев. У каждого из них были свои положительные впечатления от этапа. А в таблице друг от друга их отделяют минуты. На этапе Уфа-Костанай спортсменам пришлось преодолеть 329 километров заключительного спецучастка на территории России, представляющего собой быстрые трассы с частыми сменами направления. Сложившаяся в топ-грузового зачета ситуация после 3 этапов далека от стабильности. Впереди 2 недели гонки и многие километры пути, а также обывателям понятно, что главная схватка в тяжелой категории еще впереди. Сегодня я с самого старта чуть-чуть что-то почувствовалось, мне показалось неладное в машине. Как ни странно, начал молиться, чтобы только ничего не сломалось. И помогло, хороший темп. Впереди были быстрые соперники. Баскетбольный «Уникс» продолжает пополнять свои ряды. Очередным новичком команды стал 29-летний разыгрывающий питерского «Зенита» Павел Сергеев. В «Уникс» он пришел уже в 3-й раз. Впервые за казанцев Павел сыграл в сезоне 2007-2008 года. Затем вернулся через 4 года и выиграл у нас Кубок России. Кроме Питера и Казани, Красноярска, Сергеев играл в подмосковном «Триумфе». А прошлый сезон он провел дома в Санкт-Петербурге в «Зените». Напомним, ранее ряды «Уникса» пополнили защитник «Автодора» Евгений Колесников, американский защитник испанского «Реал Сосьедад» Трент Локет и форвард Енисея Владислав Трушкин. И в завершении новости тэквондо. В корейском городе Ченгченг завершился чемпионат G2. Около 2500 участников боролись за главный трофей. В составе сборной России выступили сразу 6 представителей Татарстана. Диана Макиевская из Набережных Челнов выиграла золото среди юниоров. Также у нашей команды 2 бронзовые медали на взрослом чемпионате. Юлия Миюц стала 3-й весовой категории до 67 килограммов. А Булат Габдульбаров завоевал бронзу в весе до 68 килограммов. Всего на турнир приехали лучшие тэквондисты из 40 стран мира. Впереди у спортсменов подготовка к олимпийскому циклу. И это все новости спорта к данной минуте. Будьте здоровы и занимайтесь спортом. До свидания. Здравствуйте! Вы смотрите прогноз погоды на ТНВ. Спонсор выпуска — изготовитель корпусной мебели на заказ Данил Мастер. Настало время низких цен. Собрались заказать шкаф-купе, но не знаете где? Закажите в компании Данил Мастер. Работаем быстро и качественно. Сделайте заказ до конца июля и получите бонус «Комод в подарок». Доставка и установка бесплатная. Данил Мастер, Казань, Восстание 23, телефон 2-167-166. Ну что ж, а теперь о погоде. Спешим порадовать жителей Татарстана. Предстоящие сутки погода в республике наладится. По данным Яндекс.Погоды, на юго-востоке будет малооблачно и без существенных осадков. Ночью до 11 градусов тепла, днем же до плюс 20. На северо-востоке местами возможен дождь. Температура воздуха ночью составит плюс 13 градусов, днем же будет до плюс 23. На севере Татарстана малооблачно, осадки маловероятны. Ночью плюс 12, днем плюс 24. На северо-западе республики малооблачно и без осадков, плюс 12 градусов ночью, плюс 23 градуса днем. На юго-западе Татарстана прояснится, осадки не ожидаются. Ночью будет до 12 градусов тепла, днем до плюс 23. В центральном районе республики переменная облачность, осадки маловероятны. Ночью плюс 12, днем же плюс 23 градуса. В последующие сутки температура еще повысится, осадки будут маловероятны. Кукмурский завод металлопосуды – один из ведущих российских производителей литой толстостенной алюминиевой посуды под торговой маркой «Кукмара». В ассортименте более 400 наименований товаров. Посуда с антипригарным и декоративным покрытием, товары для туризма и отдыха, формы для хлеба.
Какая бы погода ни была за окном, посуда торговой марки «Кукмара» создаст уют в вашем доме и хорошее настроение вашим домочадцам. Готовьте с удовольствием, радуйте родных и близких. «Кукмара» – удобная посуда, вкусная еда. ЖК «Приволжский» – это кирпичные дома с индивидуальным отоплением от 45 тысяч рублей за квадратный метр с чистовой отделкой. ЖК «Приволжский» – качество по разумной цене. Телефон 561 08 81. Жилой комплекс «Приволжский» – это кирпичные дома в чистовой отделке с индивидуальным отоплением в 12 километрах от центра. Цена от 45 тысяч рублей за квадратный метр. Чистый воздух и прекрасный вид на Волгу. Предстоящей ночью в Казани ожидается переменная облачность и до 13 градусов тепла. Днем ясно и плюс 24. Ветер северо-восточный умеренный. Атмосферное давление составит 757 миллиметров ртутного столба. Влажность воздуха 65%. Ожидается магнитная буря. На этом наш выпуск завершен. В студии была Маргарита Павлушина. До свидания.